Здравствуйте, господа садоводы, любители и профессионалы. Я пишу это видео для того, чтобы уберечь многих от неправильных действий в интернете, а именно покупок некачественного товара. Меня зовут Дмитрий, этого я не скрываю, я просто лицо не хочу свое писать, мне это не надо. В общем, такой вопрос, значит, то есть такая тема. Один мой глубоко уважаемый родственник, не буду говорить кто, заказал мне в интернете, то есть попросил заказать в интернете ей триммер, легкий триммер. Она ходит с бодажком, ей хотелось косить траву самой, без помощи нас. В общем, я нашел в интернете единственный вариант, потому что ей одной рукой косить, ну, килограмма 2,5-3, максимум 4. В общем, вот то, что мне пришло. Вот этот самый аппарат. Это триммер. Фирму называть не буду. Они, по-моему, везде одинаковые. Фирмы торгуют разные, но приходит одно и то же. Сам аппарат стоит 1400-1500 у разных производителей. Плюс доставка около 400 рублей. То есть 1880 я отдал за доставку и за аппарат. Но он без аккумуляторов шел. На батарейках, если им пользоваться, разоришься. Здесь 6 аккумуляторов. За аккумуляторы 2 покупал отдельно, и 2 шли вот вместе вот с таким зарядником. 1100 и 500 рублей я отдал еще за 2 отдельно. То есть сами можете считать, сумма выходит уже довольно нехилая. Состоит он из такого корпуса. Здесь батарейки, здесь стоит двигатель. Это кожух, якобы защита от травы. В комплекте идут вот такие вот, как они называются, господи, хомуты. Хомуты для проводки. Вот так накручиваются они. Принцип работы вот всем понятен, я думаю. Мало того, что он пришел, у него вообще здесь не вращалось практически. Пришлось смазывать его довольно долго и вручную разрабатывать. Все, он завелся, можем проверить. Работает. Аккумулятор сейчас, кстати, заряжены полностью, все 6 штук. Ну, довольно-таки вроде как неплохо работает. В комплекте еще идет, кстати, хомутов там около 15 штук идет на запас. Плюс идет такая телескопическая ручка. Сами можете посмотреть качество. Здесь ничего не зажимается. Как ты не пробуй. То есть телескоп сам по себе он не работает. Эта часть тоже болтается. В общем, якобы вот так вставляется. Можно как. Ну, все, он болтается весь, все разбирается полностью. Вот, все. Вот, кстати, уже автомат сам вылетел. Это тоже толком не держится. Ну, соответственно, ручку я выкручу, потому что с ней неудобно. Она все время будет вылетать. Я просто хочу показать, как на самом деле он работает. Что он себя представляет. Самая обыкновенная трава. Правильно понимаете, работать с таким аппаратом просто одно удовольствие, да? В общем, деньги отданы ни за что. Ребят, не вздумайте больше покупать это говно.
Лучше ж подороже отдать. Не знаю, около порядка 5000 можно взять аккумуляторный. Но, правда, он двуручный. Весит около 7 килограмм. А это, я не знаю, это просто ни о чем. Ну что, всем пока. Надеюсь, никто больше не попадется на эту удочку.